standing in the road, don't know where to go. In the air my memories flow, faces in a row, take a long way home. But all of this remind me to believe no one stay or leave. And all of this remind me to receive life we can see. La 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 la. The song will rise and fall. La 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 la. It's just another day. Я не видела рассвет годами. Красиво. Что делаешь? Наслаждаюсь восходом солнца. Почему меня снимаешь? Разве ты не снимала рассвет? Я снимаю человека, наслаждающегося восходом солнца вместе со мной. Это Се Джияо. Он красавчик деревни Юньмяо и многообещающий предприниматель, немного беден, но он видный джентльмен. Он добрый и преданный. Его друзья и семья объединились, чтобы помочь ему жениться. Мне не нужна помощь женитьбы, я хочу сосредоточиться на карьере. Ты не сказал этого в прошлый раз. Я даже не умылся, у меня гадость в глазах. Прекрати снимать. Всё хорошо. Прекрати. Хорошо. La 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 la. It's just another day. Ху. Ху. Я ухожу. Подождите. Куда вы? Возвращаюсь, чтобы навестить родителей. Хоть бы проветривал. Я только проснулся, не убирался. Подождите, вас кто-то повезет в аэропорт? Сяо Чонь отвезет. Почему вы вдруг уезжаете? Не нужно меня провожать. А я не провожаю, мечтайте, иду вниз. Я помогу вам. Я в порядке, справлюсь. Вы же не молоды. Отпустите. Домой, я поехал. Берегите себя. Не нужно меня провожать, да это мне. Я не провожаю, просто иду прогуляться. Пойдемте. Ты еще не проснулся, не выходи. Я поехал. Боже, осторожно. Там чашки, не разбей. Дай мне, я пошел. Давай. Вы берегите себя. Отправьте сообщение, как приедете. Хорошо, отправлю. Иди домой. Счастливого пути.
Хорошо. Господин Ма оживился. Замечательно. А я чувствую себя фигово. Я не могу писать песни. Я не могу написать. Может, арендовать участок земли? Что будем выращивать? Устроим ферму. Что думаешь? Цветы. Какие? Цветы, которые проложат мне путь, усеянный цветами. А ты? Я хочу посадить солнце. Посадить солнце? 太阳，太阳，给我们带来七色光彩，照耀我们心灵的花朵，美丽可爱。今天我们成长在阳光下，明天我们创造着美丽世界。啦啦啦啦啦啦。 Мелодия-то? Я не думаю. Неважно. Твой жареный рис вкусный, почему не ешь? Нет аппетита. Не будешь есть? Жаль. Бабушки говорят, что после смерти мы должны доесть всю еду, что выкинули. Спасибо. В чем дело? Я просто думаю, как помочь другу. У тебя есть деньги, одолжи им немного. Это мелко. Дело не в деньгах, а в работе. Она... Ей не хватает уверенности. Поощряй ее, подбодри. Доедай остатки. Когда я был учеником резьбы по дереву, мой учитель всегда ругал меня. Говорил, мои работы ужас. Я хотел сдаться, но услышал, что мой учитель ругал моего младшего. Он сказал, ты не должен учиться у Сяся, он ленив, но умен, опытен и быстро учится. И я был счастлив. Тебе просто нравится похвала учителя. Нет, я думаю, она нуждается в поощрении. Я поощряла. Я сказала ей, что она великолепна. Хотя, похоже, это мало что дало. Может, она просто думает, что ты вежлива? Это неправда. Я говорила искренне. Мне повторить еще несколько раз, как промывка мозгов.
Я редактирую рукопись, вы можете есть. У тебя хорошо получается, не напрягайся и спускайся. Мне не удалось выманить ее. Она редактирует рукопись и не ест. Что случилось? Разве она всегда не самая голодная? Я слишком много приготовила. Может, пригласим мистера Ху? Хорошо. Мистер Ху! Мистер Ху! Хотите поесть рисовой лапши? Мистер Ху отправил сообщение, сказав, что не будет. Он спит. Разве он не самый шумный? Странно. Послушай, у творческих людей бывают резкие перепады настроения. Когда я вернулась, то увидела Дамая и мистера Ху, сидевших там. Они равнодушно смотрели друг на друга. Я слишком много приготовила, жалко. Заставь своего жениха съесть это. Моего жениха? Он, наверное, уже в постели. Я осознала твою удивительную силу. Какую? Ты очень хорошо понимаешь шутки. Я могу относиться к этому как к шутке и находить забавным, но другие могут подумать иначе. Я просто более терпима, чем другие. Работая в гостинице, нужно мириться со всем, что говорят гости. Ты даже должна улыбнуться и соглашаться. А если все серьезно? Например, дефамация, клевета, ущерб репутации. Мы позволим закону разобраться. А Яо, что хочешь поесть? Я приготовлю. Слишком поздно, обойдусь. Как можно пропускать еду? Я приготовлю рисовую лапшу. Я сегодня утром приготовила кучу фарша. Добавлю немного и соединю с 2 яичницами для вкуса. Бабушка, я забыл тебе сказать, что у нас кончился фарш. Не может быть. Утром оставалась половина. Я унес его во двор. Ты так добр к ней, но отвечает ли она взаимностью на твои чувства? Сэй Хундоу и я просто друзья. Я не упоминала Хундоу. Ты можешь спуститься вниз? Давай, иди, я занят составлением планов. Я буду готовить. Тебе надо поесть. Понятно. Доу, ложишься спать? Хочешь рисовой лапши? Бабушка, не нужно готовить. Это что, фарш из моего дома? Да, Что ты приготовила? рисовую лапшу с капустой. Молодец, мастер-шеф. Да я просто шучу. Должна признать, председатель Се потрясающий повар. Бабушка научила меня всему. В последнее время она слишком много соли добавляет, поэтому я запрещаю ей готовить. Что с того, что господин Ху чувствует себя подавленным? У него депрессия. Наверное, потому что потерял работу. Он потерял работу? 2 бара, где он пел, закрылись. Вы не заметили, что он не выходил в последнее время? Не может быть. Из-за него закрылись 2 бара? Он встречался с моим отцом? Дядя Се пробыл здесь всего несколько дней. Он был занят годовщиной смерти, собирая картофель для семьи Фэн и спрашивая о нашем бизнесе. У него было время обсудить музыку с мистером Ху? На нынешнем сленге мой папа гроссмейстер тайм-менеджмента. Боже, дядя Се! Нет. Какое это имеет отношение к твоему отцу? Он ведущий фактор.
Мой отец обожал господина Ху, когда узнал, что господин Ху был музыкантом. Господин Ху был в восторге, поэтому исполнил свои песни для моего отца и скромно попросил совета. Мой отец отнесся к этому серьезно, давал другим на рынке слушать и собирал их мнение. Что произошло после? После этого каждый высказал свое мнение. Одним словом, песни были ужасны. Их никто не оценил? Были такие, но у каждого была критика, если их спрашивали. Например, мелодия хорошая, но слова отстой. Слишком мягко, сентиментально и плаксиво. Не будет продаваться, не сможет завоевать популярность и недостаточно цепляет. Лучше научиться выть. Все они были профессиональными? Точно. В результате мой папа стал относиться к господину Ху очень снисходительно. Всегда отчитывает его, ставя в пример легенду Феникса. Ты не можешь сдержать отца? Я пытался. Но мой папа сказал, что он так двигает вперед. Кроме того, Сяо Ху скромный парень. Со временем мистер Ху был понижен до Сяоху. Хорошо, снято. Снято? Отличная работа. Мое лицо одеревенело от улыбки. Великолепно, твоя улыбка была прекрасна, но есть небольшие проблемы. Эти бабушки немного отвлекают. Можешь попросить их сесть подальше? Хорошо, попрошу. Минуточку. Здравствуйте, бабушки. Дамаи. Выпей воды. Хорошо. Устала? Нет, я только сижу здесь. Я же говорила, сниматься очень интересно. Веришь мне? Увлекательно. Я просто думаю, что это тяжелая работа, быть вне дома. Нисколько. Это как праздник. Когда я только закончила университет, я поехала снимать документальный фильм в Гуйчжоу. Горы там были труднопроходимыми. Машины даже не могли заехать. Иногда я даже ходила за теми, кто таскал оборудование. Поразительно. Я не могу уйти, когда все усердно работают. Синь-Синь впечатляет. Я была в команде университетских дебатов. Она была на 2 курса младше меня. Ее никто не мог превзойти, когда она вышла на сцену. Ее внешность очаровательна, но она агрессивна. Поразительно. Меня не это впечатлило. Синь-Синь заикалась, когда разговаривала с другими. Иногда она даже плакала от разочарования. Она присоединилась к команде дебатов, чтобы измениться. Хуан Синь-Синь заикалась? Да. Как ей это удалось? Годы практики. Она каждый день смотрела в зеркало и говорила себе: «Я превосходна, я могу это сделать, и я это сделаю». Невероятно. Вот это сила воли. Как только поверишь, что можешь что-то изменить, изменения последуют. Дай этому шанс. Спасибо, до свидания. Суньцзы, я все устроила, готово. Хорошо, снимаем еще раз. Еще раз? Улыбайся счастливо. Убедитесь, что улыбка заразна. Хорошо, счастливо. Как и раньше. Давай. Дзяхуэй, ты такой хороший кот. Мистер Ху! Мистер Ху, вы внутри? Кто там? Это я, Сяо Чунь. Почему вы не отвечали на звонки? Сяо Чунь? Откройте дверь. Телефон в беззвучном режиме. Что с вами? Я только проснулся и не прибирался. В чем дело? Пожалуйста, сделайте мне одолжение. Что такое? Учитель аккордеона из детского сада Сяо Хулу уехал. Сейчас дети поют без сопровождения. Я надеялась, что вы сможете дать несколько уроков музыки. Я не умею играть на аккордеоне. Это не важно, у них в школе есть синтезатор. Я могу играть на нем, но не знаю, как учить детей. Найди кого-нибудь другого. Кого еще я могу найти? Вы единственный профессиональный певец, которого я знаю. Учить детей легко, вы поете, они повторяют. Вот и все. Нет, я не могу. Вы
должны. Примите ванну и переоденьтесь, умойтесь. Имейте это в виду, никакой яркой одежды. Не портите детей запахом алкоголя и табака. Я уже пообещала им. Вам остается только подготовить детскую песенку. Приходите вовремя на урок в 14:30. Ни за что, до свидания. Приходите вовремя, 14:30. Увидимся. Сяо Чунь! 14:30. Нет, я не могу этого сделать. 14:30. Какого черта? Здравствуйте. Это мистер Ху, наш учитель музыки на сегодня. Все повторяйте за мной. Здравствуйте, мистер Ху. Здравствуйте, мистер Ху. Здравствуйте. Похлопайте ему. Добро пожаловать, мистер Ху. Добро пожаловать, мистер Ху. Мистер Ху, какая песня у вас для нас? Радужный свет. Они учили ее? Нет. Они смогут? Конечно. Тогда споем. Сначала спойте для них. Я должен спеть первым? Хотите послушать, как поет мистер Ху? Да! Давайте похлопаем и подбодрим его. Ну, я попробую. Он хорошо пел? Да! Очень хорошо! Давайте похлопаем ему. Спасибо. Знаешь, Дамай написала сцену для тебя и твоего жениха в рекламном ролике. Какую сцену? Морская прогулка на закате с лошадью. Романтичнее, чем брызгать водой на солнце. Какая у тебя сцена? Меня нет в видео. Но наш двор будет сниматься. Я сказала Цунзи, что моего лица не будет на экране. Она снимет со спины, как я завариваю чай. Подожди. Суньцзы. Суньцзы. Почему ее зовут Суньцзы? Думаю, потому что ее маму зовут Чеудзи. Чеудзи? Теперь понятно. Я написала. Взгляни. Пойдет? Хорошо, фантастика. Я пошлю. Алло? Мама? Доу, ты опять прислала столько ветчины? Папа не может даже поднять. Разве ты не говорила, что то, что я присылала раньше, было вкусно? Их засолила семья друга. Поделись с моими тетями. Замечательно. Что ты сейчас делаешь? Греюсь на солнышке во дворе. 4-я тетка. Вот так. Тебе только 30, но почему ты похожа на свою бабушку? Почему греешься на солнышке? Как новый дом? Когда вы переедете? Все улажено. Думаю, остаться еще на месяц. Мы сможем переехать, когда ты вернешься. Сможешь убрать вещи в своей комнате. Я не знаю, что ты хочешь оставить или выбросить. Хорошо. Кстати, не отправляй больше вещей домой. Понятно. Нож не может разрезать. Наш тесак тоже не может. Может, одолжить у соседей? Хорошо. Доу, я вешаю трубку. Мы с твоим отцом попробуем нарезать ветчину. Ладно, мама и папа. Пока.
Дорогая, почему она в последнее время довольная во время звонков? Я не осмелился упомянуть, но Доу была такой... вялой. Она была так бездушна ко всему. Бездушно? Что у тебя со словарным запасом? Заткнись, если не умеешь Это говорить. просто прилагательное. Я не хочу слышать такие слова. Какого черта? У меня плохо со словами, так что, пожалуйста, не сердись. Куда ты? Одолжить нож. Тот, кто легко вспыхивает, совсем не мил. А ты мил, милашка Сюй? Да, я милашка Сюй. Милашка Сюй собирается одолжить нож у мотоциклиста. Они переезжают? Моя сестра купила им дома, я оплатила ремонт. Дочери по-прежнему самые лучшие. Точно. Девушки драгоценные золотые цветы. Нана, какой мальчик тебя привлек? Расскажи. Я схвачу его с тобой на следующем фестивале Сэнь Юэсань. Бабушка, вы только обо мне беспокоитесь, а как же Хундоу? У Хундоу уже есть Аяо. Хундоу, послушай. Здесь нет человека с лучшим характером и внешностью, чем у Аяо. Бабушка, Аяо и я просто друзья. Я скоро уезжаю, так что вам еще предстоит познакомить его с перспективными девушками. Ты его бросаешь? Даже если вы спросите меня 100 раз, мой ответ будет один и тот же. Мы не влюбленные, у нас рабочие отношения. Кажется, Аяо действительно любит тебя. Бабушка Сюин, не расстраивайтесь. Сюндо уедет, а я нет. Как? Я вам. Ты тоже великолепна. Правда? Каковы мои шансы? Как насчет Сяся? Сяся? Он маленький мальчик. Мне нравятся зрелые мужчины, такие как председатель Се. Что там про меня? Председатель Се, почему вы снова здесь? Я увидел в продаже кислую папайю и купил немного для вас. Ругали меня? Я сказала бабушке Сюин, что мне нравятся такие зрелые мужчины, как вы. У тебя хороший вкус. Бабушка, вот. Нет, спасибо. Нана, у тебя есть холодный чай? Да. Ты когда-нибудь ела кислую папайю? Нет. Попробуй. Кисло? Узнаешь, когда попробуешь. Спасибо. Этот особенно кислый. Тебе не кажется? Не очень. Значит, любишь кислое. Девушка уксус. Что? Шутка. Как только дождь прекратился, Цзэцин отправился в горы и собрал много грибов. Мы собираемся в Циндао в ближайшее время. Хочу пожарить еще термитов для Даяны и Сяоси. Это для вас, по одному пакетику. Хорошо. Хватит? Конечно, хватит. Кто будет убирать во дворе, когда тебя не будет? Я обсудила это с Афен. Когда я буду в Циндао, Афен будет отвечать за чистоту двора. Она придет во двор позже, и я научу ее, как привести в порядок это место. Это очень сложно. Ей будут платить мою зарплату в размере 50 юаней в день. Ладно, я иду на встречу с Афен. Хорошо. Третий – аквамарин. Почему-то мне это напоминает знак зодиака Марта. Рыбы. Афен! Чу-чу! Тетя Гуй, вы пришли! Сяо Юэ, помоги. Хотите воды? Я принесу вам. Нет, спасибо, не хочу пить. Почему пришла сюда? Я еще не закончила работать. Знаю. Цзэцин отправился в горы за грибами, и я пришла поделиться с вами. Это тебе. Спасибо, тетя. Тебе. Замечательно. Я смогу приготовить для моей бабушки сегодня вечером. Свежие? Да. Отели соревнуются за них по смешным ценам.
Но мне не нужны деньги. Кстати, съешьте их, пока они свежие. Они вкусные, когда жареные с ветчиной. Брат Даян и сестра Сяоси снова подарили вам красные конверты на день рождения? Не только на день рождения, они дарят мне красные конверты на каждый праздник. Цзэцин и я не можем тратить все эти деньги. Ладно, я отложу эти деньги внукам, верно? Тетя, вы так счастливы? Конечно. Афен, давай. Эти 2 пакета тебе. Они с грибами ганба. Я пойду. До встречи во дворе. Приходи, когда закончишь. Понятно. Тетя, берегите себя. Хорошо. Я отнесу Хундоу и остальным. Тетя, берегите себя. До свидания. Юэ, Чучу, можете взять мою долю. Мы с дядей Чаном это не едим. Вы не возьмете? Нам не нравится вкус. Возьмите. Вот что мы думаем. Даян и его жена заняты, так что я могу переехать в Циндао. Я могу заботиться о своих детях там, правильно? Дети могут приехать сюда до того, как пойдут в детский сад. Я по-прежнему буду смотреть за ними, верно? Даян отказался. Он сказал, что мы упорно трудились всю свою жизнь. Мы не можем продолжать работать, мы должны отдохнуть. Даян такой заботливый. Конечно. Тетя Агуй, вы уверены, что они съедобные? Нормальные грибы. Сяоси еще лучше. Недавно она отругала своего брата за то, что он не звонит мне чаще. Сяоси звонит мне каждый день. Как часто вы звоните своим родителям? Разве это не дубовик оливково-бурый? Да, жарь его очень долго. Очень долго. Что это? Нана, я разговариваю с Хундоу. Хорошо, они съедобные. Я помою эти грибы. Хундоу, как часто ты звонишь маме? Раз в несколько дней. Мне все равно нечего сказать. У тебя нет времени звонить, когда ты занята. Не звонишь, когда свободно. Когда ты звонишь? Ты будешь звонить только тогда, когда у тебя проблемы? Вы разойдетесь. Это правда. Верно. Я еду в Циндао. Я собираюсь есть морепродукты. Я принесу вам воды. Все в порядке. Я думаю, я должна сделать больше пирожных из свежих цветов. Попрошу тетю Баопин сделать больше сыра из коровьего молока для начальства и коллег Даяны и Сяоси. Я должна сделать больше вареников с ветчиной и рисом. Разве Сяо Хуан не снимает фильм? Приходите и сделайте рисовые клёцки на камеру. У меня есть роль. Правда? Отлично. Когда он будет готов, отправь своим родителям. Это честь. Послушай, я сказала Сяоси, что буду актрисой. Она не поверила мне. Не поверила. Я покажу ей, посмотрим, будет ли она сомневаться во мне, как я отправлю ей видео. Не думала, что кто-то вроде меня сможет стать актрисой, действительно. Правда? Тебя тоже снимут, сыграем вместе. Простите, можно смотреть, но снимать нельзя. Фотографии запрещены. Пожалуйста, не ходите. Спасибо. 一个家，都一都该票的我走给要钱看，要钱看，要钱看，都需要俺谁家么？快走娘俺谁说票，谁说票子谁说票，
我到一岁苦米修做，索取各家家，各家家，各家家，头发子被麻了麻，走句子该转了转，走子该被推了推，走棋子一个个，一个个，一个个。走须子呀哟头上斗，七七勾勾小木下，小木下子小木下，祖辈水里家里山呀，你就一看山，哎们一嘿哟，一看山。 Хорошо, давайте пока остановимся. Нана, послушай меня. Можешь показать свое лицо? Ни за что. Почему нет? Нана такая красивая. Она не хочет, и руки у нее шикарные, такие естественные, гладкие. Да, я не хочу. Ладно, давай сменим угол съемки. Когда будешь снимать, начни снизу. Да, начни с ее рук. Отступи. Затем увеличь масштаб. Да, помедленней. Что такое? Они плохо выглядят? Вы попросили их немного приодеть. Они выглядят великолепно. Тетя Баопин, сфотографируйте нас. Сделаем групповое фото. Хорошо. Давайте сфотографируемся. Давайте. Стойте спокойно. Смотрите туда. Фотографирую. 1, 2, 3. Хорошо. Умойте глаза начисто. Румяна тоже уберите. Где другие дети? Почему их нет? Я позвоню им. Берите мыло, умывайтесь с ним. Аяо! Идите сюда, скорее, умойтесь. Умойтесь. Так, уступите им. Идите туда. Отойдите. Хорошо, снято. Очень хорошо. Дети, давайте попробуем еще раз, хорошо? Вы молодцы, давайте еще раз. Возвращайтесь сюда. Молодцы, так держать. Бегите снова. Хорошо. Когда мы перестанем ходить? Пока Суньцзы не получит желаемый укол. Не оглядывайся, не смотри в камеру. Идите ближе друг к другу. Общайтесь и смейтесь. Держитесь за руки. Давай сделаем все, что просит Суньцзы. Закончим быстрее. 旅途一步星辰，一步彩虹，错过相拥，时间起初有微风，起初藏着心动。 Да, вот так, оставь как есть. Расскажи что-нибудь. Режиссер просила нас поболтать и посмеяться. Где твои глупые шутки? Скорее, пошути. Глупые шутки? 才告别。 Ты не пил. Утратил ум? Слишком жарко. Ты так не думаешь? Жарко? У тебя руки вспотели. Давай просто сплетем руки. Между прочим, мне позвонил Ма. Дома он послушный сын.
Он стирает одежду, моет пол и готовит. Однако его родители плохо к нему относятся. У него нет мужества высказать свое мнение. Его действительно кто-то напугал. Зачем Дамая придумала сцену про влюбленных, прогуливающихся по морю? Нам даже лошадь понадобилась. Ей нравятся такие сцены. 光阴。听落雨掉进寂静的森林，看夕阳直下远山的风景，无言的水滴，悄悄的阴雨潜入了眼睛，世界像一座安静的岛屿，鱼肚白升起，悄然无声息，等海鸟轻轻声唤起涟漪，等一缕阳光透过这湖面照进我心里，等有风的时候把帆扬起，云朵的倒影，月色的缺影，满天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平，四季的光阴，我看见划破长夜的流星，风吹起的时候万里无云，鱼肚白升起，悄然无声息，等海鸟轻轻声唤起